О буднях на линии огня, мужестве и патриотизме ученикам гимназии рассказали непосредственные участники событий – украинские солдаты. Каждый месяц гимназисты отправляют в зону АТО большую посылку, собранную вместе с родителями – продукты питания, средства гигиены и одежду для защитников. 16 февраля ребята слушали рассказы о жизни на передовой и задавали множество вопросов. І дякуємо вам за все за вашу мужність, за вашу відвагу, за те, що ми в нашому бердянську можемо спокійно жити, спокійно вчитися, що ми не переживаємо те жахіття самі на власні очі. Не бачимо тут, в нашому бердянську, в нашому рідному місті жахіття. Але ми дуже переживаємо за все, що коїться на нашій українській землі. Я хочу поблагодарить людям за допомогу. которую они оказывают бойцам, которые находятся непосредственно на первой линии обороны. Вот. И все, что вы для нас делаете, все до нас доходит. Так что об этом можно не волноваться. Борис Подушко и Александр Спицкий – жители нашего города. В зону АТО отправились добровольцами полгода назад. Их отпуск, обещавший продлиться всего пять дней, на деле оказался еще короче. 17 февраля солдаты вернулись в зону боевых действий. Бойцы показали ученикам военные сувениры – осколки снарядов, которыми теперь вызобили и усеяны поля и города Донеччины и Луганщины. Непосредственно мы находимся на границе речка Кальчик. Разделяет нас эта речка два лагеря врагов бандитскую власть, которые захотели свои царства создать на территории нашей Украины, ну а мы защищаем на данный момент, пока не даем зайти в Мариуполь, постоянно находимся под обстрелом, на этой линии разделения мы наблюдаем их бинокль, так видим, они видят нас. Обстрелы в основном по ночам, то есть как только стемнеет они стараются накрыть нас градами. Каким был ваш первый бой? Скажем так, успешным. Первый бой, который мы провели, просто они не ожидали. мы им столько насыпали. Больнее смотреть на, на раненого боя. товарища, чем на этом экрана. Это как отреагировали ваши близкие родные на то, что вы отправили в зону АТО? спросите моей жены, Алисы Михайловны, как она отреагировала. Конечно, очень горжусь своим мужем. выбором сделал прав. Спасибо. Почему на вас нападает Россия? Детские Она нападает не на нас. Россия... Она? Потому что она свои амбиции реализовывает имперские. Бойцы долго отвечали на непростые детские вопросы. Общаться им приходится и с ребятами на территории АТО. Часто родители, бабушки и дедушки внушают детям свою правду, но, к счастью, молодежь предпочитает смотреть на мир собственными глазами. Мы им даем сгущенку, конфеты, делимся печеньем, которые у нас приводят. То есть детей никогда не обижают. Но дети больше идут к нам, ну, скажем так, они не рассказывают, бабушка чего придерживается. Но молодежь, дети именно, они к нам относятся очень хорошо, и мы к ним тоже. Может, их так научили, чтобы меньше рассказывали, но по крайней мере они все непосредственные и, ну, и добрые. Большая часть людей уже начинает верить тому, что Украина все-таки защищает и лучше, чем все вот эти мифические царства, которые хотят создать с помощью казаков, там чеченов, еще неизвестно кого столько наперла туда людей. То есть люди уже научились отличать хорошее от плохого. И все-таки э, кто еще думает, у кого есть чем думать, не настолько промыты мозги, они уже понимают, что все-таки Украина – это более свободная страна, чем Россия. Бойцы, долгожданный отпуск которых так быстро закончился, увезли на передовую подарки, подготовленные учениками – печенье, конфеты и обереги. Все, что напоминает о доме и семье, защитники Украины очень ценят и встречают с радостью весточки из мирной жизни.